Всем привет, песня «Все это рок-н-ролл». Ну, покажу дворовый вариант этой песни. Четыре аккорда. Е, G на баре, А и H. Будет такое, получается, немного, чтобы поритмичный, типа как скач лошадиный. Играем в основном по верхним трем струнам. Проигрыш играем так: е е е е е е а g е. Повторяем три раза. На четвертый G и снова на А и H. Здесь получается можно на Эми в начале еще добавлять мизинцем шестую струну на третьем. Ну и песня, в принципе, вся в таком ритмическом рисунке играется. Беседы на сонных кухнях, а танцы на пьяных столах. Можно здесь маленько делать назад переход. Через G. Можно играть сразу и беседы на сонных кухнях, танцы на пьяных столах. Так повторяем три раза. На третьей строчке, на четвертой. И так же душе сидишься, наделиваешься к обзорам. И затем играем аккорд. Ну, когда сыграли опять. Е, А, G. А и И, H. И потом можно сделать, как бы взять, сажать шестую на двенадцатом, съехать вниз, аккорд ЕМ ставить и петь. Все это рок-н-ролл. А, Б. Все это рок-н-ролл. Примерно все вместе звучит так, сыграя первый куплет. Беседы на сонных кухнях, танцы на пьяных столах, где музеи облюбовали сортиры, а боги живут в зеркалах, где каждый в душе сидришес, а на деле Иосиф Кобзон. Так стой, девиз, кто раньше успеет, ты или он? Это рок-н-ролл. Все это рок-н-ролл. Ну и дальше вся песня играется по кругу. Немного проще, но в оригинале песня играется. В принципе, она так же, но